Ну что, дождались тепла, растаял снег, потекли ручьи, появилась слякоть. Открываем сезон современными сапогами из пененного полиуретана от отечественного производителя TT Lux. Вспененный полиуретан что нам дает? В отличие от обычной резины или то же самое ПВХ, они на 30-40% легче. Бесшовная технология дает нам 100% водонепроницаемость и долговечность в эксплуатации. Современная тракторная подошва дает нам дополнительную проходимость в лесном массиве или на скользкой поверхности. Протектор рисунка самоочищается при ходьбе. Конструкция сапогов позволяет нам их обрезать. Хотите, носите по полной высоте, обрезали как вам удобно или совсем сделали короткими. Приобщайтесь к современным технологиям в нашем магазине Экипенс.